Всем здорово, чуваки! С вами Майнкрафт. И сегодня мы будем делать камин Майнкрафт. А еще я вам покажу, как сделать крестик, прицел. Застрой версия по оси, разделить элементы управления. Это если он включен, значит у вас крестик должен быть. Если выключен, просто такой кружок. В предыдущей серии, если кто-то помнит, мы делали такой секретный проход. А в этой серии мы будем делать камин. Любой кирпич, любой блок, кроме досок, надо взять. И я возьму, например, кирпич. Так, кирпич. Берем кирпич. Это можно выбросить. Берем кирпич. Берем зажигалку. Берем песок. Вот этот вот камень нижнего мира берем. И еще надо взять где тут у нас. Надо еще взять решетку. Где она, я не знаю. Ну, решетку. А где решетка, интересно? Тут она, что ли, должна быть? Решетка. Решетка. Интересно, а где, правда, решетка? Я не могу уловить. Так, а может вот тут она где-то? Может вот тут? Нет. Что-то ее нет. Как это не решено? Ну, не важно, короче. Я примером покажу. А вы, если найдете решетку, поставите ее. Напоминаю, я сейчас на версии 1.2.6. Так что у меня, кстати, были баги с рычагом. У меня текстура не отображалась. Так что, если у кого-то это было, пишите в комментариях. А мы делаем вот так вот. Делаем вот такую вот. Тут проделываем любой высоты, любой это у вас может быть. Но у меня вот такой. Так, заходим. Вот. Так. И теперь мы делаем ввысь. У меня будет он не очень высокий камин. Ну, несколько блоков вверх. Делаем. Так, 3 минуты у меня уже идет. Вот и все. Так, теперь делаем вот тут блоки. Тут ставим камень. Так, теперь надо взять. Где все-таки решетка? Ну, если вы найдете решетку, вы ее сюда поставите. А я без решетки пока. Ой, куда я поджег? Вот тут поджигайте. И вот сюда решетку ставите. А у меня распространение огня включено. И если будет решетка, он не будет распространяться. Поэтому надо ее выставить. Давайте не берем. Решетка. Нет, не могу все-таки найти. У вас тут будет решетка, чтобы не распространялся огонь. Я думаю, у вас он не... Особенно если дом будет из дерева, из досок, то у вас он просто разрешится. Так что сюда нужны решетки. Без решеток будет везде распространяться огонь. А если вы не хотите решетки ставить, вы заходите, значит, куда я зашел? В настройки.
Это игра. Так. Распространение огня тут будет. Распространение огня. Вы, если выключите, он не будет. Только я предупреждаю, если он опять включится, мои вещи будут такие баги, что огонь не распространяется даже с включенным. Распространение огня. Ну а с вами был Майнкрафт. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И до новых встреч.